Оппозиция не организует этот, э, эти протесты, это самотек Новое поколение, которое увидели, что вот они теряют страну. Все э, рабы одного олигарха. У нас момент Януковича. Это не впервые, что Россия, Грузия противостоит России. Не получилось нас русифики, русифицировать и не получится. Вітаю з Ужгорода. В Ужгороді ми тому, що відбувається велика міжнародна конференція, і це шанс для нас поговорити із іноземними гостями, І наш сьогоднішній гость це Шота Дігмелашвілі, це грузинський журналіст, редактор Форбс Грузія. А ще нам дуже важливо, що це людина, яка був організатором протестів у Грузії, ну принаймні з 2019-го до минулого року, чи позаминулого, і людина, яка багато може сповісти, що відбувається в Грузії, куди ведуть грузинські протести, і які шанси Грузії стати нормальною Україною і подолати зараз цей російський е е крім. Мене звати Юрій Панченко, а це європейська правда, канал про Європу, НАТО та роль України у світі. Вітаю! І перше питання: чим нинішні протести стали особливими, тому що в Грузії протести були і минулого року, і позаминулого. Здравствуйте. першу чергу, це честь варить сейчас вам з э, вами і быть в Україні, тому що я думаю, що не толка Європи ну э, вообще мира. Крещаются сейчас в Украине. И извините, что на русском. А, а, насчет вопроса. Вот в Грузии все протесты проводятся по одной причине уже последние 200 лет. А, мы не хотим быть частью России. А, мы против русификации грузинской политики и вот нынешние протесты, но ну, они начались после такого закона русского закона, прямо можно сказать, про инагентах. Да, все НГО, все вообще, кто финансируется организации, те, которые финансируются, 20 процентов их финансов это Фінансируються з Запада они інагенти. Чому саме проти цього закону? Віті раніше було багато законів, яких в принципі можна було назвати про Я не припомняю от закон, щоб так явно. российским, я не припоминаю, потому что наше государство, оно маскировалось под а, прозападным, да, а, и они, вот, потому что а, больше, чем 80% процентов населения Грузии, это измеряется ежегодно. А, активно поддерживает а, евроатлантическую интеграцию. Да? А вот протест, протесты последнее время были после вот, 2019 когда к нам приехал Сергей Гаврилов, и он обратился к, а, к а, обратился с нами а, с парламента, он сел вот а, в стул. А, грузинского спикера. спикера, и он из кому Сергей Гаврилов, Российская Дума, Коммунистическая партия. И это вызвало протест. В Потом уже, когда началась война в Украине, когда Россия напала на Украину, вот Следующая волна протестов, потому что люди увидели, что вот, их государство не поддерживает вот, риторически, они как бы старались вот, балансироваться, но люди почувствовали, что вот Украина наш друг и мы должны поддержать их больше всех. И они увидели, что это не так. Да. А, а уже третья волна. Сейчас, когда вот а, они консолидировали всю власть, и м -м, вот остались последние островки. А, островки свободы. Если а, им удастся их задушить, вот. А, финансовом плане и дискредитировать, назвать их агентами, потому что никто не собирается звать себя агентом. А, назвать себя агентом, потому что вот олигарх а, вот так решил, что а, вот все патриоты, которые а, работают, чтобы Грузия интегрировалась в Евросоюзе вместе с Украиной да, и Молдовой. Они себя, вот патриоты назвали себя э э э, инагентом. Это для нас неприемлемо. И вот начались новые протесты. Так что э все эти три волны протестов, они были э против России. А от навіщо грузинській мрії було б потрібно це саме зараз? Ну, всі е, опитування казали, що вибори будуть восени, вони і так виграють. А тепер це все стало під сумнівом. Це трудний вопрос, тому що я теж думав, що вони почнуть репресії після, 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 після виборів, але в партії измірения. Они увидели, что у нас сейчас пропорциональная система голосования, и им надо добить 50% голос, чтобы остаться во власти. И это не так уж легко и если они хотят а, конституциональное большинство тогда вообще их, а, им надо ну, вот, больше чем 70 да, голосов а, и наверное они это все измерили увидели потому что а, вот а, те реформы которые они хотят а, сделать а, они требуют а, вот как изменить вектор развития Грузии да, геополитически на наш вектор, они требуются конституциональное большинство, да, потому что у нас в Конституции 70 article. 78 говорит, что э, грузинское государство должно делать все для евроатлантической евро интеграции Грузии. Да? вот Если они хотят изменить это, им э, нужен конституционное конституциональное большинство. Э, наверное, не получалось э, выбрать, э, выиграть э, таким большинством. Э, у них uh, все ресурсы, у них uh, у оппозиции uh, вообще uh, вот, uh, политические науки называют это competitive authoritarianism, когда вот uh, у, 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 у государства и у партии вообще все ресурсы не существует грани между государственным бюджетом и партийным бюджетом и они активно используют а, пропаганду и вот вся медиа у них в кармане, да. Это, в этих обстоятельствах не очень трудно в, в, выбрать выборы. И вот а, нынешняя волна популизма. Uh, including Europe, uh, даже mm -hmm. в Европе, вот, вот сейчас в Венгрию, да, это competitive авторитарный system. Uh, и um, вот uh, они, uh, им, uh, им понадобилось, uh, чтобы клерта, вот всех вообще критическое очистить, очистить поле и задушить критику, чтобы выиграть. Я и, и они полагали, что если этого сделать и они готовились вот уже год, чтобы это сделать. Uh, такого, такого протеста не будет, но они, потому что вот они мог, могут дискредитировать, да, NGO, звать, они пропагандировали, что вот они е, не делают ничего для государства, просто берут какие-то гранты, и они элиты, которые должны быть uh, destroyed, uh, но... вот так получилось, что вони все одно не змогли обмануть народ, і э, сейчас люди протестують беспрецедентными безпрецедентними числами. Тут я маю пояснити, що цього року вибори в Грузі будуть трохи особливими, що вони вперше будуть без божоритарки. Це норма конституції, і це ускладнює правлячі партії перемогу. Тому що ми чудово знаємо, що депутати від божоритарки завжди стають союзниками чинної влади. А в, в мене ще питання. Грузинська мрія вона завжди була про і маскувалася. Чи вона певний час была про Західною? Да, это трудный вопрос, потому что вот нельзя можно про это гадати. Может быть, потому что когда грузинская мечта прийшла во власть, это была коалиция. Но со временем у них удалось консолидировать власть, и сейчас не осталось а, внутрипартийной демократии никакого. И они просто все а, рабы одного олигарха. У нас момент Януковича, я бы так сказал. Так что они, им приходилось маскироваться, или они были, не, не были пророссийскими до 2017 года, потому что 80%, больше 80% в Грузии поддерживают евроинтеграцию. И если прямо вот взять и сказать, что вот мы изменяем геополитический курс, это было, было бы неприемлемо для большинства наций. Да? Но после консолидирования власти исчерпания ресурсов, которые вот, в гражданском, в обществе, и в оппозиции, и после такой unchecked power, да, это легко. Вот, и даже если изменить курс, что люди могут сделать? Вот, суда не существует, конституционального суда вообще не, больше не существует, да, можно сказать, и демократического процесса больше нет. Так что а то, что люди могут, это просто выйти на улицу, да. И если вот есть полиция и репрессивный аппарат работает, вот с этим можно справиться. Как раз мы побачили масштабные репрессии против протестувальников, то уже грузинские твитушки, уже атакуют там лидеров протеста, или там оппозиционных политиков. Скажем так, на что сподевается грузинский протест и чьи вин мае шанс? Грузия это все таки и не Россия, и э, вот у России вот это получилось, потому что большинство э, россиян поддерживали Путина, когда он, э, когда он начал вот, вести страну в сторону суверенной демократии. Да? Но в Грузии это мы, мы свобода любимый народ. Это так не получится. Даже если у них вот, весь этот арсенал, не знаю, оружие, ресурсы, просто люди беспрецедентными числами выходят на улицу, и они противостоят голыми руками, и грузины вообще сделают то, что нужно сделать, чтобы вот, отстаивать свою страну. Это не впервые, что раз Грузия противостоит России внутренним российской политике во Грузии. И, Не вийшло нас русифік і не получится. чи є у грузинської мрії правлячої партії ну скаже свій Донбас, регіон де він має якусь особливо велику підтримку, і взагалі як усі протести цей закон вплинув на підтримку грузинської влади? Та це цікавий питання, тому що в електриці грузинської мечтались, хто наївно думає, що вот ділять партія, это Вот делается для, вот они, все равно они ведут к на, э, э, нас э, к, Европе, да, к Европе, да. Но э, вот сейчас они, наверное, увидели, что это не так. Так что у них э, остается электорат, э, который вот, фанатически настроен, они вообще не... Uh, they don't offer, никакой национальный проект не существует. Они, uh, нынешнее государство, вот uh, uh, их uh, строит uh, uh, свою иденти идентичность не за чего или uh, кого-то, а против чего и кого-то, и против это прошлое государство, да, uh, то есть у них нет... Uh, позитивной агенды нет у них нет национального проекта, которому можно предложить да, население. Так что а, ну, есть какие-то фанатики, которые вот а, по, видят, что вот нынешнее государство стало более авторитарное, чем прежнее государство и а, а, вот по крайней мере, прежде прежнее государство а, не а, ставил под вопросом а, геополитический вектор Грузии, да. Ну остались какие-то а, люди, которые их поддерживают сейчас. Но большинство, я думаю, большинство в Грузии, даже а, те, кто голосовали за грузинскую мечту, про, прошлые выборы, да? они все это видят. И им сейчас, они, вот как Беларусь, да? у них есть силовики сейчас и поддержка России, вот поддержки Грузии у них больше нет. Але знаєте, мені складається враження, що є ще один стов підтримки грузинської влади це церква. Зараз грузинська влада заграє з церквою, і церква відповідає їм вдячністю. Вона каже, що якраз оця нинішня влада захищає церкву, захищає традиційні цінності, а протестувальники хочуть це все знищити. І наскільки це ефективно? І наскільки скаже так, от ця е е пропаганда має свого слухача? Церква. сейчас молчит, но они активно не защищают ä, грузинскую мечту ä, и вот ä, все эти годы политика, которая проводилась ä, груз, проводила грузинская мечта, их лояльно строилась ä, на компроматы, да. Mm. Uh, у них есть uh, компроматы тоже на церковь, часть из них уже вот uh, вот пили какие-то лик опубликованы. опубликованы. И вот все понимают, что компроматы существуют да, на всех. И поэтому вот, я бы не сказал, что церковь вот активно сейчас поддерживает, потому что мы видим церковных деятелей там, разных, которые приходят на протест тоже. Но есть какие-то и вот, а, а, КГБ в вот церкви, я бы сказал, те, кто поддерживает а, российскую а, власть в, в Грузии. Но ну, это всегда так было, и это везде. Я думаю, что а, и церковь станет на... А, на, на, на сторону людей, и если вот последние религиозные праздники, да, они они публикуют uh, видео про то, что как протестувальники молились на центральной площади. Uh, да, это и uh, тоже церковь использует uh, вот эти религиозные праздники, чтобы вот uh, публиковать свое мнение, да? uh, uh -huh. uh, И вот последняя публикация была вот очень абстрактной и нейтральной. И вот это сигнал, Що вони, от, не підтримують а, активно а, действующую власть? Але і опозиція дуже слабка. І ще один так, грузинський такий парадокс. Всі хають партію Сакашвілі, то Сакашвілі у багатьох грузинів є багато притетій, але тим не менше не так і не з'явилася ніяка партія, яка могла б назвати себе третьою силою. І через це грузинська опозиція завжди була дуже слабкою та вразливою. Вот почему так? Для того, чтобы появилась э, третья сила, надо покончить с поляризацией, да? И вот э, государства, как я уже сказал, они э, строят э, весь свой идентичность э, против кого-то, не за чего-то. То есть они они существуют, потому что существует поляризация. Да? Вот, и в этих обстоятельствах, когда вот поляризация вот такого уровня, как, как можно третья, вот третья сила не может развиваться. И, но сейчас мы уже видим контуры. Мы уже видим контуры последние. А вот опионь показали, что а, прежнее государство ЮНМ это а, вот а, самая это большая оппози... да, самая большая оппозиционная партия, но а, но промежуток между вот следующей партией с ним а, не так уж большой. У нас 5% процентов барьер и они могут пройти. Десь были пять партий еще. Да. Питання тоді про рейтинги мрії, як останні події вдарили по їх рейтингу, чи є вже якась ну, помітно, якась реакція їх виборців? Та да, реакція, от ми, ми видим, що різні люди, от, які працювали в госсекторі, вони подають заявки. Ми бачимо, що різні Uh, mm. Дипломаты этого делают. В вот, последний раз это был дипломат, посол Грузии во Франции. Посол uh, Грузии uh, uh. во Франции. Это мы мы, мы видим трещину uh -huh. в системе. Так что если э, после всех этих э, лет, э, и когда вот э, они пытались кристаллизироваться и оставляться в, в системе только лояльных, и при этом в этих обстоятельствах появляется еще трещина, это большой сигнал. Да? Э, вот. Э, люди, их, э, не, не только люди, но э, те, кто э, працюють на них, поки їх не підтримують. Як ви думаєте, ці протести будуть тривати до виборів, а можливо пізніше? Чи ви очікуєте, що цей тріщини вже дадуть результати там в найближчі місяці? От як ваш прогноз щодо цих протестів? Скільки вони їм треба вдається тривати? До законопроекту, тому що а, от, протести та те, що люди треба від них, це от, адміністра А, До срочных выборов не будет, потому что у нас в Конституции, а, вот, а, не знаю, термин по-русски, но вот а, transitional article, okay. а, чтобы не будет а, до октя, октября, не будет выборов. То есть а эти выборы, потому что мы изменили электор, электоральную систему, будет, будут проводиться в октябре, ну через 6 сколько осталось? Да. Полгода, да? А, но м, даже если а, вот оппозиция выиграет выборы, надо будет м, защищать голосы, потому что у нас во власти не политики сейчас, а бизнесмены. А, если без бизнес олигарх чувствует, что у него есть шанс остаться даже если а, вот а, проиграли выборы, не ли, этого не легитимизировать, он а, этого попробует. И мы думаем, что а, вот а, мы а, Ми сможем і різбраться нічого государства, но не без протестів. І протести будуть продовжуватися. Рузицька мрія каже, що цей хитрий ход, що зараз опозиція має спалити свої сили і бути готовими протестувати після виборів. От ваша думка: протести готові протест... Тривати пів півроку, можливо, більше. На том уж уровне, а че на большему. Оппозиция не организует этот, эти протесты, Это самотек. Это просто люди, которые вот новое поколение, которые увидели, что вот они теряют страну. И они не дадут э, э, это сделать политикам. Даже если оппозиция сдастся в какой-то момент, это как у вас было на, э, во время Майдана. Да? Это, люди, это люди решили, что вот этого нам не надо. И вот на, на людях строится весь протест, а не на оппозиции. И, и поэтому я настроен оптимистически. Как видим, в Грузии еще будет много мысли. Слідкуємо за Грузією і я дуже дякую нашому гостю за те, що був з нами, і пояснив, що відбувається. Тож, слідкуємо за Грузією і бажаємо успіху, протестам. Грузинський народ заслуговує те, щоб бути в Європі, як і українці. Будьте з нами. Спасибо, Бог, слава Україні! Героям слава.